Приветствую всех! Вы на канале «Три поколения», и это влог про нашу жизнь, а именно о том, как мы готовим новую поставку для Валбериса. Появились новые цвета. Я ее сразу же отвожу на склад, покажу вам, как это происходит. К нам приехал интересный чайник, отпариватель, сделаю вам небольшой его обзор, а также мы весело проводим время с семьей, гуляем в снегах, делаем пикник, и вечером греемся у камина. Об этом, обо всем давайте начнем. Так вот разложили простынь на стол, все убрали. Пока дети спят, складываем новые расцветки. Вот такой вот нежно-пудровый фиолетовый. Ну вот камера немножко не передает, конечно, бордовый. И еще у нас вот такой вот пудровый. Ой, давай, не забывай. Но я потом еще все проверяю. Я вот тут вот печатаю наклеечки. Все у нас тут делаю их. Потом на пакетике все наклеиваем. В общем, процесс идет. Смотрите, какая у нас погода. Все в снегах. У нас метель уже второй день. Так замело. Неожиданно. На деревьях много снега. Выглядит, конечно, красиво. Но дороги очень скользкие. Еду прям, наверное, 60 километров в час. Вот смотрите. И еще ехать в Шушары. Завезу еще 2 коробки трусов. Потому что разбирают потихонечку. Еще новые цвета завезу. Вчера готовила. Так что вот, в процессе еду. Дети с мамой моей остались. И вот такая вот погода. Ну, потихонечку буду надеяться, что нормально все будет. Знаете, так по-новогоднему. Такую погоду хочется вот в доме или на лыжах. Ой, красота. Все, отвезла еще одну поставку на Валберис. Тут много людей в фиолетовых штанах, я тут заметила. И вот он, склад. Пока еще не совсем стемнело, видно, какая тут большая парковка обычных машин. Это, видимо, сотрудники. И вон там вот разгружаются люди. Тут в основном палетами, мне кажется, приезжают, потому что туда дальше вот там вот коробками, как я, сдают. Но тут фуры, палеты разгружают. Все, поехала. Просто поток людей огромный. Хочется домой. Вон еще один человек. Фиолетовые штаны. Все, я уже вернулась домой и хочу вам показать интересный такой прибор. Это чайник-отпариватель от компании BQ. Интересная такая штучка, привлекла мое внимание. Думаю, тоже сейчас будет многим актуально. На подарок на Новый год прям отлично. Сейчас расскажу, в чем же его особенность. Помимо того, что это чайник объемом на 400 мл, так это еще и отпариватель, который может работать до 11 минут непрерывно. Для этого просто нужно заменить крышку чайника на распылитель пара и при помощи переключателя режима выбрать то, что вам нужно. У него очень компактный размер, его можно брать в путешествие. Вот такой вот у нас новый агрегат появился. Это чайник-отпариватель. Сейчас вот мы его как чайник тестируем. Налью чай, можно будет попить. Он уже начинает кипеть. Очень удобно. Еще можно вот эту щеточка вот так там есть, да. Классная такая интересная штука. Пузыречки пошли, все уже готово. Все, он сам отключился, можно уже, значит, заваривать чаек. С ролью чайника он справился отлично. Я заказала его в подарок своей подруге. Мне кажется, на работе такое иметь очень удобно. Вон тут разные режимы. Сейчас у нас был на режиме чай, а вот здесь режим отпаривателя. Судя по всему, он, наверное, не будет выключаться просто, будет все время генерировать пар. Сейчас попробуем. Все, пар пошел, и можно что-нибудь отпаривать. Он не выключается, как чайник. Подходит для любых типов тканей, и постоянный пар у него до 11 грамм в минуту. Тестируем. Все, он включен. Видим мятость и работаем с ней. У него компактный размер, и очень здорово брать такой вот агрегат в путешествие. Мне кажется, всегда пригодится и чай заварить, кипяточек, и погладить, если что-то помялось. Смотрите, я считаю, что достойно вот этот вот кусочек я гладила, и он отгладился. Класс.
Надо теперь остальное. Вот такой вот ручной отпариватель. Я вижу такой впервые, поэтому не удержалась, решила подарить его своей подруге на Новый год. К тому же и цена у него более чем приемлемая. Это для подарков в самый раз. Оставляю вам ссылочку в описании. Заходите, смотрите и покупайте. В комплекте, кстати, вот еще 2 стаканчика и насадка, разумеется. Ну а мы отправились с моей мамой и детьми гулять, наслаждаться Смотрите, как погодой. красиво, снег. Идем гулять. И строим себе пикник. Вынесем мусор заодно. Поехали через сугробы, да? Да, все-таки, может, надо уже и на лыжах. Тяжело ходить. Но тоже, видишь, снег рыхлый, проваливаться будет лыжи. Немножко надо ему устаканиться. Что, помочь вам? На пикник идут. Угу. Так красиво. Мама ушла уже далеко. Ой, а мы тут с детьми по сугробам. Вот этого вот везу. Да, вот так вот. С рюкзаком. Прям очень красиво. Камера вообще не передает. Да, очень красиво. Такой туман, иней. Да. Сказка, ей-богу. Видите, какое дерево. Все в инии. Красота. Нравится тебе в деревне, да, Марат? Все говорит, так красиво, так красиво. Все время тянет его в деревню. Восхищается красотой. Но сегодня, правда, здорово. Потому что туман сливается прям со снегом. Вот Да. с этим инеем. Идут. Передала санки с мусором Марату. Мирон уже идет пешком. У него свой рюкзак, который шил ему Марат. Так вот идем. У него там кружка и сухарик. Да, топаем. Ну что, не пикник уже случился. Ушли мы недалеко. Вон там вот наш дом. Но это не важно. Тут скамейка. Дети ни разу не завтракали. Сноп летает. Слушай, деловой конек. Да? Нормально вам? Вкусно? 2 дня собирались. Да, 2 дня же собирались, настраивались на пикник. Ой, не могу. Вон у нас тут скамейка деревенская. Хорошо буду. Да, вон там вот у нас поле, красиво. Взяли с собой сушки, хрустяшки и чай с сахаром из термоса. Красота! Вообще-то не сушки. А, это сухари. Чего я их сушками, да, говорю? Сухари, сухари. Ну, вам вкусно, дети? Вкусно? Да, довольные. Смешные. Да. Да, я плотно позавтракала, ничего еще не хочу. Подойди. На охоту пошли. Специально подходи. Ведь У знал, меня что такой вы- иней тут на волосах, смотрите. О, какой качель дед сделал. И вот еще вторая, сейчас и Марат будет кататься. Прям здорово. А тут все не могу налюбоваться. Смотрите, какие у нас елки, сосны, все в снегу. Тоже сейчас пофотографирую. Очень красиво. Ой, вы И ветра совсем нет, хорошо гуляется. У нас теперь вон такие качели классные есть. не еще везде. Да, очень красиво, конечно. Повсюду. У меня даже на веревке. Так, вот у нас выглядит конструкция. На веревке. Да, сейчас, Мирон, я тебя еще катану. По сугробам чешет. И вот тут у нас такая гладь снежная. Домик. Там вон Марат идет. Возвращаемся потихоньку домой. Ты куда пошел, человек? По сугробам. К своему автомобилю? Сугробы. Мне тоже прям по колено. Очищает. Смешной. Что, классно, Марат, такие сугробы, да? Да. Здорово. Сегодня хотим лыжи посмотреть. Уже надо начинать лыжный сезон. А здесь, смотрите, какая сосна красивая. Там поближе покажу эту красоту. Невероятно. Сегодня влажность очень высокая. И вот такой вот иней везде. Наш домик, сосны на фоне. Очень красиво, живописно. Вот это вот наша огромная елка. Она тоже вся в инии.
Смотрите. Все в снегу. Все уже настоящая зима сказочная. А вот там у нас дровник. Тоже живописно смотрится. Детям снег, конечно, раздолье. Гулять стало гораздо интереснее, с удовольствием идут. Куча у них тут своих планов, интересов. Такая вот у нас тут санка. Так, пытаюсь разжечь камин, прогреваю. Хочется что-то камина, зима же наступила настоящая. Лянда, сейчас будем вешать. И вот получился костерок. Вроде даже без лишнего дыма. Профессионально получилось. Классно, все горит. Сейчас еще подкину вот этих вот сухих дровишек. Вот хорошо, что они у меня сухие, поэтому не дымили. Вот, сейчас закроем окошко. Я его на всякий случай открыла, форточку. И все, будем наслаждаться процессом. Ох, прям хорошо горит. Хорошо. Нравится, так атмосферно. Сейчас я включу тебе музыку, Мирон, включу. Ну-ка, дай посмотрю. А что, он тебе принес что-то? А, вот это общий подарок. Мама! Что это? Такой вот у нас МНДМсный адвент-календарь. И каждый выписал сейчас себе по конфетке. Да? Попалось две Милки и Марс. И Мирон поделился с У бабушкой. Мирона Марс? За кафешкой сидят. 8. И камин у нас там. Спасибо. Я ушел 8. Ну и на этом буду заканчивать видео. Рада, что досмотрели вы его до конца. Обязательно ставьте палец вверх, если вам оно понравилось. Мне будет очень приятно. И до новых встреч. Желаю вам таких же теплых и уютных вечеров.